2-2 – це дуже хороший результат, оскільки ми забили двічі у дуже важкій грі. В гостях особливо складно грати на виїзді проти грецьких команд. Вони дуже пристрасні. Де найвищі коефіцієнти? Де найширша лінія? Де вони? Де вони? Де вони? Де вони? Ось вони. І шукайте посилання в описі до цього відео, і вони дуже багато хулили не тільки проти мене, проти партнерів. Так само і не завжди арбітер свистів. Динамо, Київ команда з переможною ментальністю. Так, ми задоволені, але не настільки, наскільки хотілося б, не повністю тренування Вже ми вже прийняли рішення, тому що він сам уже сказав, що він не зможе прийняти участь в цьому матчі. А які шанси його. сыграть в Киеве, но все будет зависеть от того, как, в каком он будет состоянии. Но он уже пропустил 10 дней, еще пару дней тоже пропустит. Так что здесь, говорится, шансы есть, но они невелики. Не Было видно и движение, и понимание, и структура игры, организация игры. На протяжении всего матча в перерыве попросили ребят более агрессивнее играть вперед, потому что где-то мы достаточно много в начале игры играли назад и поперек, но тоже где-то отсутствие игровой практики. Но в плане самого подхода, да, и вот это вот, как команда строила игру, да, сегодня она выглядела на достаточно хорошем уровне. Мы играли в тот футбол, который мы договаривались. Это самое главное для нашей команды. Виталий, как здоровье? Я вот показал, было повреждение большое. Ну, здоровье хорошо. Сделал холод, вроде ничего. Все В целом, твой комментарий насчет матча был ну, да, тяжелая игра, ну да, первый тайм более тяжелый был, потом мы взяли мяч под контроль и забили второй мяч. Считаю, что 2-2 счет для нас положительный на Казалось, что в первом тайме Динамо выглядела немножечко испуганно, особенно после первого мяча. Ну, я бы не сказал, что испуганно. Может, тяжело после споров? Там все-таки контрольные, контрольные матчи без болельщиков. А здесь болельщики еще против нас болеют. Так что, может, из-за этого немножко тяжело было.